Для сказки нам нужно сделать декорации. Сначала сделаем домик.